Есть! Ой-ой-ой! Смотрите-ка, нашли эту речку затопленную. Смотри, нормально судачок, как мой прям. Пустил в лунку ловчую, сразу поклевка. Красивый, симпатичный. Друзья, всем огромный привет! Я сегодня приехал на Волгу. Такие симпатичные, обширные пейзажи. Белая пустошь. Но дует очень мощный ветер сегодня. Будет сложно записывать ролик. Но все равно очень хочется записать. Приехали на Волгу, как я уже говорю. Есть подходы судачка одиночного. Но пока не получается уговорить его на поклевку. Поэтому я надеюсь, что записав приветствие, я его спровоцирую на съемки в фильме. Так что... я думаю, если вы это смотрите, то рыбу я обязательно поймал. Так что всем приятного просмотра, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Погнали, зимняя рыбалка начинается. Ну вот, друзья, сегодня наготове держу две удочки. Одна судаковая, Relin Big Game, и одна окуневая, Salmo Perch. Ну, на одной балансир, соответственно, на второй вип. Просто сдувает ветерок-то. Нехилый такой. О, рыбейка какая-то. Давай, вмажь. Блин, хороший подходик был. Ну, давай, вмажь. Не уплывай. Не уплывай. А народу сегодня на льду вообще немало, кстати. Вполне себе нормально. Друзья, как бы ни замедляли другие платформы, мы с вами всегда остаемся на связи в моем телеграм-канале, ссылка на который в описании этого видео. Подписывайтесь. Оп. А нет, судак. Я думал, это окунь. А это судак, оказывается, не крупный. Вот так вот. Ну да, и обкакаться надо сразу. Я думал, это окунь, а это судачок мелкий. Прикольно. Опять этот яркий балансир сработал. Я думал, там окуневые подходы, поклевки. Видали, да? Раскачивал как окуня, а это оказалось судачок. Ой, вообще костылик. Я на конкретных худышей переквалифицировался. Вот что я могу сказать.
Вон, бель. Давай, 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 поднимайся. Давай, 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 давай. Есть! Ой-ой-ой. Это хорошая рыба. Это вообще хорошая рыба. Это вообще хорошая рыба. Щука, походу. Сейчас отрежут. Да, это щука. Отрезала. Да, щука была. Под белью стояла. Друзья, капец, обидно, обидно. Первая мощная рыба этой зимы ушла. Щука была 100%. Никак не хотела заходить в лунку. На подсечке я как будто бы вперся во что-то невероятное. Стояла под белью, такая капризная, коматозная. Все-таки я смог ее раскачать балансирчиком, но, к сожалению, тонкая леска, и она ее просто перекусила. Очень обидно. Классный балансир был. Ну что поделать? Дурачок. Дурачок. Сегодня я думал, судачков буду ловить, а вот попалась щучка. Ладно, будем продолжать. Вдруг еще что-нибудь клюнет. Ай, блин. Атака чья-то. Поклевка чья-то была. Сейчас доест. Не доел. Ну, не крупный какой-то. Ну, вон. Он ударил даже. Жарю сегодня, да? Оп! О, это приятно бодается. В ударе сегодня. Третий судачок, да. Со второго раза доел. Ну, блин, а щуку не вытащил, видишь? Надо щуку вытаскивать. Самое главное, щука стоит, и вот такие судачки буквально в соседней лунке. Карандаши. Вон бель пошла. Это что такое? Нормально, ты его всек. Я там, значит... На стоячку подошел. Еще один подошел, потом еще один. А ты всегда, когда по телефону болтаешь? Вот так вот бель прошла, и сразу такие классные окушки. Что там, какой-то рыжий, да? Да, давай. Да, вообще. Вот так, друзья, решили мы не быть как все. Нашли какую-то воложку по карте глубин, и вот ее сейчас изучаем. Ну что у нас тут? Поклевки судачков некрупных, поклевка щуки такой неплохой, приятный. К сожалению, откусила балансир. И вот окуня Макар достал. Все, что вот пока что получилось найти. Но это в любом случае интереснее, чем сидеть там вот на соляной, на старом русле Волги и пытаться кого-нибудь на тюльку выловить. Не знаю, может быть, они и ловят, но как-то все сидят на одном месте, как будто бы скучная рыбалка. У нас рыбалка, я думаю, относительно веселая. Вот нашли эту волошку, какую-то речку затопленную, и вот по ней идем, видим небольшие стайки бели, видим судачков, щучек, окушков. В общем, пытаемся поймать все, что клюет. Есть! Ой, слушай, хороший. Хороший. Это, кстати, неплохая рыба.
Смотрите-ка. Ебой! Оба! Друзья, какой красивый судачок, слопал балансирчика. Ну вот, друзья, все-таки получилось уговорить судачочка, одного из тех, которые поднимались с большой глубины Достаны, поэтому будет изъят в сторону дома. В общем, можно их уговорить балансиром, вот этой вот хитрой игрой, то есть когда много-много-много подбрасываешь, останавливаешь и тихонечко уводишь наверх. Клюют. Проверено, и это очень хорошо. Будем продолжать. Ну что, друзья, на улице уже смеркается, такие уже сумерки наступили. Чувствуется, что сейчас закат солнца, и активность рыбы довольно-таки приятная стала. Уже он откликается на вибы, в принципе, на вибы уже хорошая реакция, поклевки частые, поэтому я думаю, сейчас есть шанс что-нибудь урвать крупненькое именно на вибы. Мне кажется, нормальная рыба. Только опустил в лунку ловчую, сразу поклевка. Поймал. Смотрите, друзья, так вот бывает. Очень активная рыба, очень злой судак. Таких хороших судаков мы отпускаем, конечно. Но сама суть, он настолько активный был, что это просто с ума сойти можно. Он, видимо, увидел. Он увидел, а он сразу ему на перерез такой погнал и как хлопнул. Более-менее, да? Мне кажется, больше. Смотри, нормальный судачок, как мой прям. Красавчик. Дождались. Это уже хорошая рыбка. Это уже первый твой судачок, можно сказать. Достойный. Хорошо бахнул? Знаешь, я его долго раскачивал. Да? Да. Укачивал. На каком-то подбросе он, получается, так разогнался прям уверенно. Я резко вверх увел, и он даже и бах. Всё. Хорошая поклевка была? Да. Сейчас я за камерой сбегаю. Ой, красивый судак вообще. Красивый, симпатичный. Что, отпускать будем? Конечно. Ну, давай. Глаза на месте. Глаза на месте, все на месте. Давай отпускать. Какой хорошенький судачок, красивенький такой, да? Бодренький. Прыгнул. Я видел, как у тебя удочка гнулась. Я понял, что там не самый этот мелкий. На снежиках уже ездят. Причем туда-обратно, вовсю. Ну вот, друзья, и закончилась эта прикольная рыбалка. Зимняя рыбалка на Волге. На самом деле доволен. Очень даже богато на поклевке была эта рыбалка. Но размер уж такой, как сказать, для первых рыбалок самый что ни на есть подходящий. Сегодня не упирался в вибы, пробовал балансиры, хотелось потаскать рыбу руками на легкую снасть. Ну и в принципе кайфанул. Щука, жалко, что срезала балансир, но бывает, и это мне не привыкать, в принципе, скармливать крутые балансиры щукам. Но главное, что это, как сказать, удовольствие получено, рыба поймана, рыба отпущена. Ну и сезон продолжается, как-никак, все равно умудряемся ловить. Сейчас вот идет такой противный дождик, +2 температура, но, тем не менее, как сказать, все круто. Надеюсь, что этот дождик не растопит весь лед, и мы еще не раз выйдем и половим классных рыб. Все, друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ну и буду ждать вас в комментариях.